Я нечаянно этому Тусе позвонил, и мне еще эта бумажка упала в это время. Клеена на соплях это бумажка, ну на вебку закрывала. И типа, главное не умереть эту. Я разозлюсь, ударю как по этому столу и ноутбуку. У него в друзьях только я там и все, вроде. Нихера по нему урон. Айс. Моментик записки айс. Так это залет.